Которые могут приводить к всяким конфликтным ситуациям. Благодарю за внимание. Спасибо большое. Я сейчас прошу доктор Кушкина. комплексное лечение нейрозонной минумы, презентация клинического выпадка. Я вам хочу сказать, что я очень благодарен вам за презентацию, которая действительно открывает. Понимание современных подходов лечения раков кожи в частности меланомы и приятная тенденция на снижение. И я благодарен всем вам, потому что в какой-то мере каждый из вас, из вас внес свой вклад в то, что мы имеем спад, такой тенденцию вернее к спаду заболеваний. Спасибо большое. уважаемые коллеги, прежде всего, разрешите поблагодарить вас за предоставленную возможность принять участие ставших тут уже традиционными киевских дерматологических днях. Это большая честь встретиться с вами снова и большая радость для нас. Итак, если мы говорим с вами о четвертой стадии или генерализованной форме меланомы кожи, то при данном патологии прогноз пациентов зависит от двух параметров. Первый параметр – это локализация отдаленных метастазов, и второй – это уровень лактатной гидрогеназа в сыворотке крови. Как вы можете видеть на слайде, наиболее благоприятными являются метастазы в кожу, подкожную клетчатку и нерегионарные лимфатические узлы. А наименее благоприятными является поражение висцеральных органов, за исключением легких, либо при любых отдаленных метастазах в том случае, когда уровень лактата гидрогеназа выше нормы. В лечении генерализованной меланомы на сегодняшний день применяются все виды специального онкологического лечения, которые включают в себя хирургическую, лучевую терапию, химиотерапию, таргетную терапию и иммунотерапию. Показаниями к хирургическому лечению при меланоме кожи являются наличие солитарных метастазов внутренних органов, солитарных метастазов в кожу подкожной клетчатки при отсутствии поражения внутренних органов, костные метастазы, нечувствительные к лучевой терапии, либо в случае угрозы патологического перелома, состояние, которое угрожает жизни пациентов, а также опухоли в головной мозг метастатические диаметром больше 3,5 см. Прогнозом успешного оперативного лечения является длительное время от момента установки диагноза до последующей прогрессии заболевания, отсутствие вистральных метастазов или при их наличии поражение не более одного-двух вистральных органов. Преимуществом хирургического вида лечения является возможность гистологического подтверждения диагноза, незначительная токсичность, относительная дешевизна. Кроме того, в последнее время в исследованиях было показано, что этот вид лечения целесообразен. При, у пациентов, которые получают таргетную терапию, о которой мы будем говорить немножко позже, в случае прогрессии в пределах одного органа наилучшие результаты хирургического лечения при генерализованной меланоме. Безусловно, при поражении кожи, подкожной клетчатки и нерегионарных лимфатических узлов. Но, как вы можете видеть на слайде, даже при поражении легких, при поражении органов желудочно-кишечного тракта, мы можем достичь достаточно хороших результатов лечения. Такие, одним из исследований последних лет, которые подтверждают целесообразность радикального хирургического вмешательства у пациентов с четвертой стадии заболевания, является исследование Сосмана, результаты которого вы можете видеть. Лучевая терапия при меланоме кожи используется очень ограниченно. И вот как раз четвертая стадия имеет показания в определенных случаях для ее назначения. К ним относятся транзитные метастазы, причем как самостоятельный вид лечения, так и в комплексе с хирургическим лечением. Метастазы в кости, которые сопровождаются болевым синдромом, угрозы патологического перелома или компрессия спинного мозга, а также метастазы в головной мозг, как солитарные, так и множественные. На протяжении очень многих лет стандарт золотым стандартом лечения пациентов в четвертой стадии заболевания была химиотерапия, и вот золотым стандартом являлся препарат, который называется декарбазин. Этот препарат прошел клинические исследования в 70-х годах прошлого столетия и был зарегистрирован FDA в 1975 году. Вначале он показал очень обнадеживающие результаты лечения. У в исследованиях было продемонстрировано, что на этот вид лечения отвечает 25-30% больных, что, безусловно, вселило надежду в онколог. Однако в последующих перспективах рандомизированных исследований было показано, что, к сожалению, эффективность этого препарата достаточно низкая и не превышает 5-10%. Вторым препаратом первой линии при генерализованной меланоме является темозоламид. Это препарат, сходный по структуре с декарбозином, однако он может проникать через гемотенцефалический барьер и таким образом может назначаться при метастазах в головной мозг. Это его в общем-то, единственное преимущество при сравнении с декарбозином. При поражении внутренних органов эффективность его сопоставима с декарбозином. Как вы видите, препараты иммунотерапии иммутрофилоны и интерликины показывают тоже не очень высокую эффективность, и в то же время, например, лечение интерликином имеет достаточно серьезные побочные эффекты. В общем-то, принимались попытки использования полихимиотерапии при таком заболевании, как меланома кожи. И, к сожалению, было показано, что эффективность примерно сопоставима и с монотерапией и а вот токсичность при комбинации нескольких химиотерапевтических агентов значительно возрастает. То же самое касается комбинации химиотерапии и иммунопрепаратов в общем-то, при таком заболевании, как меланома кожи, идет и шло, и идет очень много клинических исследований. И очень долгие годы, практически с 80-х годов прошлого столетия, к сожалению, онкологи не получили каких-либо результатов этого лечения. Все попытки справиться с этим заболеванием были безуспешны. И вот прорывом в лечении меланомы кожи явился, произошел в 2011 году, когда было зарегистрировано сразу два препарата разных классов. Были одобрены препараты, такие как Зельбараф, это представитель таргетных препаратов, и иммунопрепарат, блокатор сетелей 4. В 2013 году были одобрены еще два препарата. Один из них был блокатором, является блокатором прав мутации, а другой блокатором мутации. И, наконец, в 2014 году были еще одобрены два новых препарата. Это уже препараты из разряда нового поколения иммунопрепаратов. Основанием к разработке таргетной терапии при меланоме кожи является в разнообразие генетических мутаций при меланоме и то, что, как говорил уже Сергей Игоревич, в 50% случаев у пациентов встречается так называемая бирафмутация. мутация Брахмутация играет ключевую роль в метаген активированном протеиназном, пути, который отвечает за клеточную пролиферацию, ангиогенез и миграцию. И при наличии альтераций в мутации у пациентов нарушаются процессы пролиферации и апоптоза. Первый препарат, который прошел клиническое исследование, ингибитор Брав-мутации, который называется виморофинип, в дальнейшем при регистрации он получил название Зельбараф. Вот, данные по этому исследованию были опубликованы в 2010 году. И в общем-то это сразу произвело фурор в онкологии, потому что у среди пациентов, которые получали этот препарат, на лечение ответило 80% больных. Это огромная цифра для генерализованной формы меланомы. Более того, эффект развился у таких пациентов достаточно быстро. Вы можете видеть, будут продемонстрированы метастазы в легких, печени и головном, и, извините, в костях, у которых эффект от лечения, частичная регрессия опухоли заметна уже на восьмой неделе лечения. Это очень быстрое развитие объективного ответа. Препарат был зарегистрирован в результате исследования БРИМ-3, в котором пациенты с генерализованной меланомой рандомизировались в две группы. В одной группе пациенты получали исследуемый препарат феморофеник, а в другой группе они получали стандартную терапию декарбазином. И в результате этого исследования было замечено, что объективный ответ, я напомню, уважаемым коллегам, что под объективным ответом в онкологии мы понимаем частичную и полную регрессию опухоли, вот объективный ответ при лечении биморофенимов был отмечен в 57% случаев, в то время как при лечении декарбозином такой ответ был отмечен только у 9% пациентов. При лечении э, таргетными препаратами, в частности при лечении геморопенива, наблюдается достаточно большое количество побочных э, нежелательных явлений. И э, я хочу обратить ваше внимание, что э, при лечении этим препаратом э, у 20-25% пациентов может развиваться плоскоклеточный рак кожи или э, кератокантома. Поэтому очень важно таких пациентам регулярно осматривать кожу для того, чтобы вовремя этот процесс выявить и его удалить. Клинические примеры ответа на лечение юморофинебом, как вы можете видеть, вот здесь поставлены даты, достаточно быстро развивается эффект на лечение. В первом и во втором случае это полное, примеры полной регрессии опухоли. Интересно, что этот вид лечения эффективен и при метастазах в головной мозг. В общем-то, наверное, метастазы меланома в головной мозг обуславливают самый неблагоприятный прогноз дальнейший у таких больных. Через год, вот в 2014 году был зарегистрирован еще один ингибитора бравмутации, который получил название доброфенит. как вы видите, примерно одинаковые получили результаты лечения. Объективный ответ был достигнут в 52% случаев. Профиль безопасности этих, при лечении этим препаратом несколько отличался. В частности, плоскоклеточный рак и кератокантомы при лечении тафенларан встречаются немножечко реже. Однако, вот, если мы вернемся вот, к предыдущему, например, слайду, вы можете видеть, что достаточно большое количество больных отвечает на этот вид лечения, на лечение ингибиторами брав-мутации. Однако, к сожалению, спустя какое-то время в среднем через 9, 11, 12 месяцев у пациентов развивается резистентность к ингибиторам брак мутации И, к сожалению, пациенты начинают опять прогрессировать. Поэтому многие исследования направлены на преодоление этой самой резистентности. И одним из таких путев, путей является разработка ингибиторов МЕГ-мутации. Первым препаратом ингибитором мутации является препарат мекинист, который, в позволил достичь медиану беспрогрессивной без выживаемости у пациентов около пяти месяцев. И в 2014 году были опубликованы результаты комбинированного использования одновременного сразу и брак мутации и мех -мутации. То есть таким образом мы воздействуем сразу на два, как бы, на две части, два компонента вот, вот этого протеинкиназного пути. И вот в результате этого исследования вы можете видеть, что объективный ответ был достигнут в 76% случаев, и медиана беспрогрессивной выживаемости составила 9,4 месяца. Аналогичное исследование проводится и с препаратами Зельбараф и кабеметинип. Препарат кабеметинип на сегодняшний день еще не зарегистрирован, но как вы можете видеть, результаты этого исследования тоже весьма обнадеживающие. Еще одна группа препаратов, которая активно используется при лечении четвертой стадии меланома кожи, это иммунотерапия нового поколения. Следует сказать, что иммунотерапия, в общем-то, попытки иммунотерапии меланомы кожи проводились уже очень давно, связано это с иммуногенностью опухоли. И вот успехи, которые мы сейчас имеем в этом отношении, они связаны с лучшим пониманием регуляции Т-клеточного ответа. В настоящее время активация Т-клеток происходит двумя путями. Один путь заключается в том, что антиген, репрезентирующие клетки, взаимодействует непосредственно с Т-клеточным. пожалуйста, что я показать, я прошу прощения. Значит, один из э, путей это э, презентация, э, э, экспрессия э, антиген презентирующим клеткам и непосредственное воздействие с Т-клеточным рецептором Т-клетки, и второй путь это э, взаимодействие между э, CD86 и сиди 28 Т-клетки. Вот когда происходит вот это взаимодействие или одно или другое, то происходит активация Т-клеточного ответа. И э, для ну, как бы предотвращения, в общем-то, дальнейших аутоиммунных реакций достаточно быстро развивается и процесс инактивации, который также, в общем-то, может идти двумя путями: э, путем конкурентного связывания. Э, 4, вот, вот, эта, вот эта клеточка, на ней э, экспрессируется CTLA-4, это э, молекула э, цитотоксич, антигена цитотоксического лимфоцита-4. И э, когда она конкурентно э, связывается с э, CD80, CD86, э, происходит э, блокирование и инактивация сигнала. И второй путь э, может заключаться в том, что на поверхности T клетки экспрессируются рецепторы программированной смерти, так называемые молекулы PD-1. И вот при взаимодействии PD-1 с лигандом PD-L1, которая находится в опухолевой ткани, также инактивируется этот сигнал. Почему я так подробно на этом останавливаюсь? Потому что вот новый класс иммунопрепаратов направлен на блокировку и инактивацию двумя путями. Путь номер один это Блокаторы сидели 4 и путь номер 2 это блокаторы PDL PD1. Итак, первым иммунотерапевтическим препаратом, который был зарегистрирован, явился препарат ипилимумаб, получивший в дальнейшем название ЕРВОЙ. Исследование, на основании которого он был зарегистрирован, включало в себя пациентов с генерализованной меланомой кожи, которые были разделены на три группы. В первой группе пациенты получали исследуемый препарат эпилимумаб, э, э, эпилимумаб и вакцину GP100. Э, в второй группе эпилимумаб в виде монотерапии и в третьей э, вакцину GP100 также в виде монотерапии. При э, результатах, оценке результатов исследования было отмечено, что э, однолетняя выживаемость э, пациентов, получавших эпилимумаб, э, составляет э, около 46%. Здесь, в общем-то, интересно ну, вот, отметить отличие от таргетной терапии, которую мы с вами рассматривали раньше. Если эффект на таргетную терапию развивается вот... Практически у 80% больных развивается очень быстро и бурно. С последующей прогрессией заболевания, то при лечении блокаторами антисетилей-2 такой ответ развивается у гораздо меньшего процента больных. Однако у тех пациентов, у которых он развился, он сохраняется длительно. То есть мы получаем длительный хороший ответ на такую терапию. Интересным является то, что лечение, ответ идет через дальнейшую прогрессию заболевания. Вот вы можете э, видеть э, на слайде, это пациент в процессе скрининга. Э, пациент на 12 неделе во время получения терапии имеет прогрессию заболевания, у него увеличивается количество и размеры очагов, и затем на 20 неделе происходит регрессия этих опухолевых очагов с полной регрессией к 36 неделе лечения. Э, аналогичный пример, метастазы в кожу и подкожную клетчатку на... Э, в процессе скрининга, затем мы видим на 12 неделе прогрессию заболевания и затем потихонечку идет прогрессия от 5 до э, полного э, излечения э, пациентов. Следует отметить, что при э, такое лечение сопровождается достаточно большим количеством нежелательных побочных эффектов. Э, их число э, может составлять до 60%. Причем э, нежелательное явление третьей, четвертой степени составляет около 15%. Это очень приличная э, цифра. И э, это аутоиммунные процессы. Аутоиммунные процессы э, могут быть, в общем-то, как и локализоваться на коже, желудочно-кишечном тракте, поражать эндокринные органы печени. Вот вторая группа препаратов, о которой мы с вами говорили, это блокаторы рецептов программированной смерти. В этом плане сейчас зарегистрировано в мире два препарата, один из них называется Китруда, он позволяет достичь почти 70% одногодичной выживаемости пациентов. И второй препарат, который также достаточно недавно был зарегистрирован, аналогичный, позволяет достичь двухлетней выживаемости общей у 43% пациентов. Очень коротко клинический случай наш собственный использование препарата Дельбараф, который является, я напомню, ингибитором БРАФ-мутации. Речь идет о пациентке 40 лет, которая лечилась у нас в институте в 2011 году по поводу беспигментной меланомы кожи. Ей было выполнено широкое сечение опухоли кожи левой ягодицы с биопсией стражевого узла левой паховой области. В пациентке был установлен диагноз меланома кожи с изъязвлением 4 мм по с метастазами в стражевом лимфатическом узле. После операции пациентка получала интерферонотерапию. И в мае 2013 года она снова обратилась к нам в связи с узлом мягких тканей правой ягодицы. пациентке была выполнена компьютерная томография. Вот данные вы можете видеть на слайде. То есть у нас имело место поражение легких, множественных лимфатических узлов средостения печени правой почки с наличием опухолевого тромба в почечной вене и мягких тканей правой ягодицы. Уровень лактатогидрогеназа превышал норму, составлял 90, 980 единиц. Это была четвертая стадия заболевания. И пациентке э, было, э, мы изучили брак-мутацию в парафиновом блоке, э, и она оказалась положительная. И с июня 2013 -го года пациентка начала лечение зельбарафа, которое применяется перорально, там таблетки, по 4 таблетки, два раза в день. Э, первый оценочный визит мы провели через э, 8 недель после начала терапии. Как вы можете э, видеть, э, вот тут, где стоят прочерки, не написаны цифры, это значит, что эти очаги полностью ушли. То есть уже через 8 недель лечения у нас остался один единственный очаг в легких, у нас уменьшились размеры э, лимфоузлов в 3 до стене, ушел один из очагов в печени. И рассосался как опухолевый узел почки, так ушел опухолевый э, тромб. Э, частичная регрессия уже на первом оценочном визите составила 65%. Э, в ноябре 2013 -го года мы провели снова компьютерную томографию пациентки и увидели, что частичная регрессия оставляет уже 86%. То есть у нас фактически остались два очага, один в печени и один в ну, вот, да, вернее, два в печени, в сегменте С6 и С7. Во время лечения мы встречались с, сталкивались с побочными эффектами, в частности, с фоточувствительностью, артралгией, ладоноподошным гиперкератозом и гепатотоксичностью, ну, с которыми вы, в общем-то, справлялись. Для этого нам не приходилось прерывать лечение, вот, обращаясь, в частности, к помощи вот, наших коллег-дерматологов. В марте 2014 года пациентке была выполнена очередная компьютерная томография, на которой э, вот из тех очагов, которые мы выявили до начала лечения, остался вот один единственный очаг в печени диаметром 8 мм. Но к огромному нашему сожалению, у этой пациентки появились метастазы в кости. Э, мы продолжили терапию, там существует для этого, э, скажем, разрешительная определенная процедура, добавили терапию, которая направлена на лечение костных метастазов однако, к сожалению, в апреле 2014 года, то есть достаточно быстро пациентку стали беспокоить головные боли, мы выполнили МРТ головного мозга и выявили множественные метастазы в головном мозге. К сожалению, пациентка провела только один курс химиотерапии, в дальнейшем с ней контакт был утерян, но, к сожалению, я боюсь, что пациентка, пациентка умерла. Лечение переносилось удовлетворительно, полученные эффекты не превышали первой и второй степени. Частичную регрессию мы заметили уже через два месяца после начала лечения, и наилучшим ответом на проводимое лечение была частичная регрессия 86%. Время до прогрессии заболевания у данной больной составило 9 месяцев. Спасибо за внимание.